Тебе мяса мало, ты хочешь поджечь? Опа. Да вытащит хата, что холи, может загораться. Разожгли кастрик. Время 8 минут 3. Жизнь бьет ключом. Сейчас согреемся. Чуть прохладно стало. Сейчас 3 часа пик холода. Сейчас уже в 4 утра видно, да? Светает. Сейчас в 3 часа будет это, как его. Через час ведьмино время. Ведьма орудует в 3 часа утра. Теща моя орудует. Беседочка. Светильник хороший. Он увидит, интересно, огоньки. Раз, два, три, четыре, пять. Не видно, там далеко рыбаки сидят, тоже ловят. Вон машины наши. А ты эту включи. Вспышку, это лучше видно. О, вещь какая. Я думал, игрушечная. Она хорошо мотала. Тихоходка такая. На природу вообще в самый раз. Что-нибудь пильнуть, блин. Ты все за это. Ты знаешь, я тебе скажу, важно. Это, как бы